Давным-давно, в краю, где песок сливался с небом, а ветер шептал древние стихи, стояла уединенная деревня — Сафа. Здесь время текло не по часам, а по дыханию земли. Люди вставали с рассветом и засыпали под песни сверчков, и лишь старики помнили, как по вечерам собирались у костра, чтобы передавать слова, которые не записывались, только чувствовались. В этой деревне жил юноша по имени Халиль. Он был не беден, не болен, не обделен ни умом, ни добродетелью. У него были руки, способные пахать землю, глаза, различающие тень от правды, и сердце, которое искало что-то, что нельзя было назвать. Он часто сидел у подножия скалы и смотрел вдаль, туда, где горизонт растворялся в мареве. Его душа была неспокойной, как озеро перед бурей, хотя снаружи он казался обычным. «О чем ты думаешь, Халиль?» — спрашивала его мать. «Я думаю, зачем я здесь?» — отвечал он, не отрывая взгляда от заката. С каждым днем его тоска становилась глубже. Он начал ходить к старцам деревни, к тем, кто носил на плечах время и тишину. Первым был Ибрахим, старец-ремесленник, который плел ковры, изображающие небо. Он сказал: «Найди дело, и потеряешь тревогу. Руки отвлекают от лишних мыслей». Халиль пробовал. Он ткал, плел, вышивал. Но руки были заняты, а ум по-прежнему беспокоен. Вторым был Хасан, мудрец, что читал Коран на рассвете. Он сказал: «Ответы в Писании. Когда сердце очистится, строчки оживут». Халиль читал. Он перечитал все притчи и учения, но в глубине оставалось чувство, что истина где-то дальше, за пределами букв. Третьим был Барак, странник, вернувшийся домой после десятилетий в пути. Он сказал: «Пройди 100 дорог, увидь 100 лиц, и узнаешь, кто ты». Халиль пошел. Он уходил из деревни на день, на 3, на неделю. Он встречал купцов, монахов, нищих, охотников. Но, возвращаясь, чувствовал: все это не то. Однажды кто-то сказал ему о безымянном старце, что жил у края деревни, за сухим ручьем, в домике, сложенном из глины и тишины. Его звали просто Учитель. Никто не знал, откуда он пришел, и никто не знал, почему он остался. Но говорили, что он отвечает только тем, кто по-настоящему готов услышать. Халиль пошел к нему. Дом старца был прост. У входа висела старая лампа, незажженная с весны. На пороге стоптанные сандалии. Старец сидел на камне. Его глаза были полузакрыты, как будто он слушал музыку, которую мог слышать только он. Халиль поклонился и сел напротив. Несколько минут прошли в молчании. «Зачем ты пришел?» — наконец спросил старец, не открывая глаз. «Я ищу себя», — тихо сказал Халиль. «Себя не ищут, себя теряют, а потом строят заново», — ответил старец. Халиль замолчал. Его глаза увлажнились. Все, что он переживал, вдруг сжалось в одно мгновение. Тогда с чего начать? Старец посмотрел на него. Глаза были глубокими, как колодец, в который можно упасть, если не удержишься за мысль. Он сказал: «Ты не дерево, Халиль, ты ветер, и ты сам решаешь, где дуть». Это были простые слова, не похожие на древние заклинания, не скрытые в метафорах, но они вошли в него как стрела, не оставив раны, только пустоту, а потом легкость. На следующее утро Халиль исчез. Он не собрал вещей, не попрощался. Он просто ушел. Мать звала его. Друзья искали. Но никто не знал, куда. Кто-то говорил, что он ушел в горы и стал отшельником. Другие, что его видели в далеком городе, где он обучал детей.
А были те, кто уверял, Халиль больше не человек, а ветер, который приходит с закатом и шепчет тем, кто не спит. Прошли годы. Старец больше никому не говорил слов. Он смотрел на огонь и молчал. А у подножия той самой скалы, где когда-то сидел Халиль, кто-то вырезал ножом фразу: «Ты не дерево, ты ветер». Мораль. В жизни бывают моменты, когда одна фраза меняет все. Не потому, что она магическая, а потому, что мы были готовы ее услышать. Не каждый услышит, и не каждый поймет. Но если ты услышал, значит, пора идти. Истина не требует длинных объяснений. Она требует тишины внутри.